Сегодня мы приготовим пирог с творогом на молоке. В тарелке у меня 400 грамм творога. Добавляем 2 яйца. Три столовые ложки сахара. Три столовые ложки манки. Очень хорошо все перемешать. Смазала форму маслом. Теперь выложим нашу массу. Разравниваем. Выпекать буду я до 190 градусов в духовке на 30-40 минут. Смотрите по своей духовке. Выпекала 40 минут. Пробуйте, готовьте. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Всем пока-пока.